Добро пожаловать на канал. Свойства действительных чисел, которые вы видите на экране, кажутся слишком очевидными, чтобы их воспринимать всерьез. А если кто и воспринимает их всерьез, то настолько, что для понимания доказательств приходится углубляться в непролазные дебри. Вот и пришлось придумывать доказательства самому. А если я плохо искал или чего-то не доглядел, у вас есть возможность меня поправить. Свойство первое. Любой полуоткрытый промежуток длиной не меньше единицы содержит целое число. Итак, даны два действительных числа, меньше из которых обозначим буквой А больше буквой Б. При этом b минус А больше или равно единице. Полуоткрытый промежуток с концами А и Б может либо содержать верхний конец, но не содержать нижний, либо наоборот. Обратимся к первому случаю. Следует доказать, что существует целое число n, большее А, но не большее b. Для тех, кого смущает подобное обозначение, ажурное r – множество действительных чисел, ажурное z – множество целых чисел. Вертикально отраженное e, так называемый квантовое существование, считается «существует». Для доказательства обозначим через n целую часть числа b. Нижние квадратные скобки указывают, что округление идет в сторону меньшего целого числа, то есть вниз. Другими словами, целая часть числа – это наибольшее целое число, не превосходящее данное. Из определения целой части следует, что, во-первых, n – целое число, во-вторых, n меньше или равно b, тогда как следующее целое число n плюс единица больше b. Покажем, что n – это то число, которое мы ищем. Действительно, n – целое число, меньше или равное b. Осталось только показать, что n больше a. Для этого обратимся ко второй части двойного неравенства для целой части, в котором перенесем единицу влево и прочтем в обратную сторону. Получим n больше b-1. Вспомним, что длина промежутка b-a больше или равна единице, откуда, перенося a вправо, получаем b больше или равно a плюс 1. Теперь неравенство для n можно продолжить, используя полученное неравенство для b. После переведения подобных получаем просто a, и поскольку одно из неравенств цепочки является строгим, результат – строгое неравенство n больше a. Чем завершается доказательство утверждения для первого типа полуоткрытого промежутка? Могут возразить, что доказательство утверждения опирается на существование целой части любого действительного числа, что также не вполне очевидно. Однако всегда есть нечто, что следует принимать на веру. И, на мой взгляд, существование целой части гораздо более очевидно, чем доказанный факт. Перейдем теперь ко второму типу промежутка, включающего нижний конец, но исключающего верхний. Теперь следует найти целое число n, больше или равное a, но меньшее b. Для доказательства проще всего рассмотреть симметричный промежуток от минус b до минус a, который является промежутком первого типа. Для вычисления длины такого промежутка следует вычесть из минус a число минус b, что после раскрытия скобок дает число b минус a больше или равно единице. Таким образом, для симметричного промежутка утверждение доказано, и мы можем записать, что существует целое число m больше минус b и меньше или равное минус a. При умножении на минус единицу знаки неравенства меняются на противоположные. Полученное неравенство прочтем в обратную сторону и положим n равным минус m. Поскольку m целое число, n также целое число. Заменяя в последнем неравенстве минус m на n, получаем n больше или равно a меньше b, то есть в точности то, что и требовалось. Укажем еще один способ доказательства. В качестве n берем так называемый потолок от a. Противоположность целой части, округление здесь производится вверх, в сторону большего целого. Другими словами,
Потолок числа – это наименьшее целое число, большее или равное данному. Итак, запишем, что n – целое число, которое больше или равно a, в то время как предшествующее целое число n-1 меньше a. Таким образом, мы нашли целое число больше или равное a, и осталось доказать, что n меньше b. Для этого в первой части двойного неравенства для функции потолок перенесем единицу вправо. Получим n меньше a плюс 1. И снова b минус a больше или равно единице, так что b больше или равно a плюс 1, в то время как a плюс 1 меньше или равно b. И снова у нас есть строгое неравенство, что дает в результате n меньше b, что и требовалось для завершения доказательства. Перейдем теперь к открытому промежутку и докажем свойство 2. Любой открытый промежуток длиной больше единицы содержит целое число. Заметим, что если длина открытого промежутка равна единице, то в нем может не оказаться целых чисел, как, например, в интервале 0,1. Однако, если длина открытого интервала хоть немного больше единицы, в нем обязательно найдется целое число, что мы сейчас и докажем. Итак, снова a и b действительные числа, однако на этот раз b минус a строго больше единицы. Следует доказать существование целого числа n, строго большего a и строго меньшего b. Рассмотрим полуоткрытый промежуток от a до a плюс единицы, включающий правый конец, но исключающий левый. Длина промежутка равна единице, поэтому согласно свойству 1 в нем содержится целое число. Итак, существует целое число n, больше или равное a и меньше или равное a плюс единица. И если мы покажем, что n также меньше b, доказательство будет завершено. Для этого обратимся к неравенству b минус a больше единицы. Перенеся a вправо, получаем b больше a плюс единицы. Или в обратном порядке. a плюс 1 меньше b. Теперь неравенство для n можно продолжить. И снова у нас присутствует строгое неравенство, так что получаем n строго больше a, строго меньше b. В точном соответствии с требованиями для n. Доказательство свойства 2 завершено, и осталось доказать свойство 3. Между любыми различными действительными числами содержится рациональное число. Итак, пусть a и b различные действительные числа, причем a наименьшее из них, то есть b больше a. Следует доказать существование рационального числа q большего a и меньшего b. Как вы, конечно, догадались, ажурное q используется для обозначения множества рациональных чисел. Число b минус a положительно, поэтому обратное число, единица, деленная на b минус a, также положительно. Возьмем целую часть вот этого числа, добавим единицу и назовем числом n. Из определения целой части следует, что число n целое и больше, чем единица, деленная на b минус a, что в свою очередь больше нуля. Поскольку b минус a положительное число, обе части неравенства для n можно умножить на b минус a. Получим n умноженное на b минус a больше единицы, что после раскрытия скобок дает nb минус na больше единицы. Рассмотрим открытый интервал между na и nb. Длина этого интервала nb минус na больше единицы, поэтому, согласно свойству 2, такой интервал содержит целое число. Существует целое число m больше na и меньше nb. Так как n положительное число, полученное неравенство можно разделить на n с сохранением знаков. Получаем m, деленное на n, больше a и меньше b. Осталось лишь заметить, что число q равно m, деленному на n, является рациональным и находится между числами a
и Б. И у меня все.